you Степан Іларіонович письменний народився 15 листопада 1923 року в селі Григорівка Кіровоградської області. Після закінчення школи навчався в Дніпропетровському державному художньому училищі, учасник великої вітчизняної війни, за участь у бойових діях, нагороджений багатьма медалями та орденами. З 1946 року продовжив навчання в Дніпропетровському художньому училищі, потім у Харківському державному художньому інституті два роки працював художнім редактором у видавництві прапор. Згодом продовж усього життя і донині на творчій роботі. За особистий вклад у розвиток образотворчого мистецтва в 1984 році нагороджений орденом Знак Пашани. Стипендіат премії імені Васильківського та лауреат муніципальної премії. Учасник багаточисленних виставок в Україні та за кордоном Росія, Італія, США, В'єтнам, Китай, Польща та інші. Член спілки художників з 1955 року. Степан Іллеріоновичу, у вас є нагода привітатися з нашими телеглядачами. Добрий день. Я вас приветствую, коллеги, товарищи, друзья. Степане Ларіоновичу, от ви знаєте, мені дуже сподобалося, коли перед початком передачі я спитала: Скажіть, будь ласка, як вам приємніше я буду називати вас, пане Степане, чи Степане і На що ви на що ви мені відповіли? Називайте мене дід Степан. Ну Правильно, чесно под... кажу, не Правильно, можу, тому що у мене вже двоє двоє внуків і троє правнуків. Це дуже приємно, але чесно кажу телеглядачам: називати вас дідом Степаном не можу, тому що за ці п'ять хвилин, що ми у вас у майстерні. Ми вже насміялися, я почула вже багато веселих історій. Я хочу просто характеризувати вас, телеглядачам, що ви дуже молода енергійна людина. І називати вас дідом Степаном ну, ніяк не можу. Але хочу запитати про таке: От життя кожної людини складається, як воно складається? Ніхто не знає, де от ті якісь кордони, якісь події, які роблять з нас того, ким ми стаємо. От яку б ви могли пригадати таку знаменну, вирішальну в вашому житті подію, яка якраз сформувала у вас оце творче світосприйняття, із-за якого ви стали художником? Ви знаєте, навірно, як говориться, я єдиний з такою. У мене вийшло це совершенно звичайно. Я в школі, коли вчився, у мене, собственно, не було ніяких позивів, ніяких... увлечений особых. За исключением, я очень-очень любил листать журналы. «Солнце России», «Живописная Россия», «Нива». Это были... У моего, у моего батька, у моего отца были друзья, которые жили в Изоливидграде, нынешний Кировоград. И они эти журналы имели, выписывали, на случай, в случай их привозил. И это первое было мое знакомство с искусством. И совершенно случайно когда мне приближалось время получать паспорт, мы с мамой поехали, было потеряно свидетельство о рождении, и мы поехали в деревню, в ту, где была церковь, в которой меня крестили. И удивительно, что в 1939 году документы эти сохранились, эти записи. И там было найдено, что родился такие-то такие 15 листопада 1923 года. Когда мы возвращались назад, в Днепропетровске была остановка. Нам ждать нужно было очередного поезда, чтобы доехать на Донбасс туда, в Виловайск, целый день. На вокзале я увидел объявление «Днепропетровский художественный музей приглашает тот и тот и папа». У меня время было, мама мне разрешила, значит, сесть на трамвай и поехать на улицу Гоголя, 21. То, что я увидел в музее, меня ошеломило. Я увидел оригиналы и Кустодия, и Витана. Ну, в общем, увидел русское и чуть-чуть зарубежное искусство. Меня это настолько, настолько поразило. В общем, короче... Побачили, это были первые оригиналы, которые это, были, первые оригиналы, которые я увидел. Увидел. Мне уже было тогда ну, почти 16 лет. Это был 1939 год. А внизу, значит, второй и третий этаж – музей. А цокольный и первый – художественное училище Днепропетровское. И объявление, значит, прием, очередной прием на первый курс. Я пошел туда. Удивительно, я такой робкий, вообще, ну, не из таких смелых ребят. Я все-таки пошел прием, в приемную комиссию, и так и так, что нужно для того, чтобы поступить в художественное училище. Мне объяснили. Ну, то-то. Ну, что, не показывать свои работы, как зараз? Обязательно. Но так я только пришел, еще прием продолжался этих документов и работ домашних. А у, меня, а у меня, к сожалению, ничего не было, то, что там было предложено. <говорит> Простите, Нина Антоновна, вы не смейтесь. Это действительно так. Это просто был какой-то с моей стороны подвиг. Они мне сказали, живопись, наброска, рисунок и прочее, прочее, прочее. И масло должно быть, или акварель, или уголь, карандаш, и все, многие. Ну, если у вас есть талант, то это, значит, возможно. Вы, значит, покажете свои домашние работы, значит, заготовки это. Но я это понял, значит, все, и ушел. Вышел, значит, на первый этаж, на цокольный, значит, на выход, постой, постой. Бумага у меня есть, карандаши найду, масляные краски могу купить. А где же талант продают? И я возвратился, возвратился, ну, все-таки не спросил председателя, вообще приемной комиссии не спросил, где продают таланты. Я приехал домой, туда же Веловайск, и за оставшиеся две недели я рисовал все, что мне попадается под руки, под, на моих глазах. Ну и выходило сразу же не знаю поверьте мне не но знаю выходи на это, это или нет но но я считал что я совершаю в общем чудеса что я что с мне стоит там я видел рисунки на выставке в музее здесь думаю это так просто наверное все ну короче закончилось это тем что я взял пошел в школу, Взял справку или аттестат, я, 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 я сейчас даже не помню. Правда, Иван Петрович Гуренко, это был директор тогда школы, очень возмутился, что я обожаю школу, я очень неплохо учился. Они, на, он на меня возлагал надежды, что я закончу среднюю школу. В общем, он сам преподавал историю, географию и полагал, что я буду в общем, его заместителем в смысле того, что стану учителем и буду историком. Но все-таки дали мне документы, я забрал эти работы, приехал в Днепропетровск. И что же вы думаете? Мои домашние заготовки, мои домашние работы приняли. И через какое-то время я опять уехал, через какое-то время я получил бумажку о том, что меня приглашают на вступительные экзамены. был конкурс? Факт или не факт, но дело в том, что я был зачислен. А конкурс Например, який был? Я сейчас не помню. Был, Наверное, был. Но в ночи я попал. 16, 16 человек принимали. 16 человек, значит, там 4 скульптора были, потом у нас еще. В общем, я не. Ну, дело в том, что живописный. На, э, учитель средней школы, учитель рисования и чтения средней школы. Такой факультет был в 1939 году. И меня зачислили. Ну, все, я 1 сентября приехал. Должен признаться, что первый месяц первое полугодие у меня было такое желание все это бросить не я никак не мог было... понять во-первых во для меня это было да, там пропорции отношения в общем мне очень и очень трудно было но у меня были удивительно учителя у меня был первый в общем полугодие был Александр Семенович Куков он закончил свое время мастерскую Крещевскую знаменитого нашего украинского художника Кричевского. А Николай Никитич Панин закончил мастерскую Репина. Он уже был пожилой, Александр Семенович еще молодой был, он даже в Отечественной войне ушел лейтенантом, он был лейтенант запаса, ушел лейтенантом, пришел майором. Очень интересные личности, очень удивительные педагоги. И вы знаете, они буквально персонально со мной работали. Я закончил первый курс, у меня уже даже четверки появлялись. Я пришел на второй курс, как ни странно, по-видимому, у меня где-то было вот здесь, наверное, наверное, что-то было в середине, но я не имел предварительной, я же говорю, не имел никакой предварительной подготовки, и вот за эти за этот год в училище как-то я раскрылся. И Александр Семенович Куков уже пример меня приводил, некоторые рисунок, особенно композиция, особенно рисунок. И, наверное, не случайно я вот сейчас уже закончил Харьковский художественный институт графики, графический факультет. Хотя я в училище диплом защитил, но это уже было после войны, живописный факультет и диплом с отличием. Как ни странно. Ну, в общем, короче, закончил я два курса, тут началась война. Ну, а дальше а дальше я возвратился в училище только уже в 1946 году, 1 сентября, на третий курс, поскольку я закончил третий курс. Ну а дальше, а дальше успешно закончил училище, получил диплом с отличием. Поступил, сначала я пытался поступить в Московский кинематографический институт, в ВГИК, на факультет художник кино, художественный фильмов. Поехал, но поскольку у меня диплом с отличием, мне нужно было сдать композиции обязательно и живопись. Я все это сдал. Но дело в том, что там появились конкуренты. Ну, короче, если так откровенно говорить, люди, которые папы, мамы, ну, и ясно, все да, прочее. Вы приехали, приехали, и Стро. меня сам... приняли, но зачислили на отделение мультипликации. А мне мультипликация не привлекала. Я забрал документы, приехал в Харьков. В Харькове еще успел. Написал э, живо, обнаженная постановка была, написал на 5, меня зачислили в институт. А через месяц я получил совика, получил, значит, что ваше место освободилось, можете продолжать. Но дело в том, что у меня уже родился, я защитил диплом в училище 3 июля, а Геночка родился у меня, сын, 1, 4 июля. А, Вера Андреевна, моя супруга, как говорится, царствие небесное, меня... В общем, одного не пустила никуда. И со мной приехала с грудным ребенком, приехала в институт. Мудрозинка была. Мудрожинка. Наверное. Так мой Геннадий даже спал, часто спал в кабинете ректора на диване, Ну, так, проболеет, там, и все такое. Александр Михайлович Шапошников. Ну, в общем, и дальше пошла в учебу в институте. Ну, если... Ну, вот скажите, как тогда не верить в то, что есть доля? Да? Люди є з дитинства, які бажають стати художниками, вони навчаються і вони можуть не вступати і не стати художниками. А ви це ж треба який ланцюг Желание подій одно. Ні, і ланцюг подій, щоб саме в цей, в цей час, коли ви загубили свідоцтво про народження, щоб в цей час не було потяга, щоб в цей час ви побачили цю об'яву, щоб ви прийшли і там була людина, яка сказала, ви ще встигнете написати ті картини, ті малюнки, яких у вас немає. Да? Тобто, мабуть, не це все так складає. Це для того, десь там хтось на небесах вирішує нашу долю. Отже, відносно долі, ви зараз, ми говоримо відкрито, ви прожили велике творче життя, у вас солідний вік, що не, абсолютно вас не псує, але ви прожили довге життя. То скажіть, ви задоволені оцим вибором, який тоді вийшов на вокзалі? Ви врешті-решт ним задоволені? Ви не жалкуєте, що стали художником? Ніна Антоновна, ви знаєте. Это уже не по секрету. Я очень счастливый человек. Вы знаете, моя судьба, наверное, говорят некоторые там, где-то кто-то, хранитель есть какой-то. Просто, наверное, потому что я щедрый, наверное, потому что я независтливый. Я очень счастливый. Смотрите, мне пришлось защищать отечество свое его восстанавливать, строить, конечно, средствами изобразительного искусства. И то, что я стал художником, это, наверное, дар судьбы. Я же говорю, что в детстве я не предполагал. Но если отец мой, так он хотел, чтобы я, в общем, жизнь прожил с портфелем. В его понимании, это значит, раз человек с портфелем, значит, он образованный, значит он занимает определенное положение в жизни, хотя он был далеко не такой, очень интересная личность была. Вы говорили про своих учителей. В вашому віці ви вже теж вчитель? Я розумію, що вас було небагат, що вас було багато? Я перепрошую учнів, але от вам в житті подобається бути більше учнем чи бути учителем? Я говорю це в такому грандіозному плані, тому що ми люди ну, ми взагалі все життя навчаємося. І людина розумна, людина творча, вона завжди навчається. Скільки б хоч 100 років вона навчається? Так, от яка роль для вас все таки ближча учня чи вчителя? Себе. Когда я закончил Харьковский художественный институт, меня оставляли на кафедре, за кафедрой Василий Федорович Мироненко, профессор, народный художник Украины, это мой мой учитель, собственно, и благодаря, наверное, ему Григорию Антоновичу, Дайцу Ясвилевичу, наверное, но я отказался. Мне хотелось работать самостоятельно, творить, но мне предлагали быть директором Никитского, из Воронцовского дворца в Крыму и директором Симферопольского художественного училища. Ну все. Но, а потом появилась заявка с Харьковской издательства «Прапор». Сапкома партия, значит, все такая, нужен директор. Не директор, а художник. Художественный редактор. Там был художественный редактор, но он немножко выпивал, поэтому кандидатура. И я, значит, согласился быть художественным редактором издательства. Проработал два года. Но вы знаете, Нина Антоновна, наверное, все-таки меня больше тянуло быть самостоятельным художником, творить, видеть. И меня, как вот, учитель, вопрос вы задаете, наверное, не особенно это привлекало, быть педагогом. Хотя уже потом, даже вот сейчас, почему-то, вот даже на Репинском пленере мы были, все время обращаются ребята ко мне за совет. Ну как? Жаль, что вы не были свидетелями, да? Буквально все. И вот, ну, вы были там, Александр Николаевич Чередниченко там, и Леша там, и даже Чурси наш. Обращаю, ну как? Ну, я начинаю. Понимаете, объективность, наверное, моя и понимание, но это уже за плечами сколько лет. Наверное, что-то я разумно иногда говорю. <свят> ну, не сомневайтесь, конечно. Вы очень <свят> часто говорите и очень много разумного. Вот, и поэтому, вот, говорят, потеряли педагога. Ты преступник, вашему... что ты не стал учителем. А я все-таки, все-таки мне нравится больше работать самому. Может, эгоизм а то, здесь люб... проявился. это не эгоизм, это любовь до свободы, до такого творчего полету. И вы знаете, я объездил, ну, все, все государство, и за рубежом был. Меня это... Я не мог сидеть, как и сейчас. Вот видите, 85 лет, вы говорите. Но я не сказала, я глядачам не казалась. Это правда, я шучу, конечно. Но дело в том, что я мастерскую как на работу. Я не могу. Смотрю уже 9 часов... А я еще там вожусь. Ну, там это це такая внутренняя дисциплина. Наверное, наверное. Я, я очень, ну, может, это Дефернабе свой адрес. Дело в том, что я очень ответственно к этому отношусь. Это уже серьезно я говорю, понимаете. Я не могу. Я по несколько раз, я график. Работал в Афорте, линогравюра, литография. Это материал. Ну вы были на моей выставке да. персонально. Да, вы видели? Да, там процентов 70 работ, которые, это в основном графические листы. Перо, даже шариковая ручка, фломастер, все это там присутствует, акварель. Я последнее время только стал работать э, темперой, э, маслом. Я училище это закончил, полотно было написано 2,30 на метр 30. Это же картина, маслом написанная была меня единственное чудо, стало. он висит маслом. Это с училища, вот в уголочка маленький. Это с училища и чудо. Это единственное, что осталось у меня. А взагарил, Суч... скажите телеглядачам, от, м, вы сберегаете, звичайно, полное мастерство картин, это однозначно, але э, вы их сберегаете в электронном выгляде. Вот как вы даруете картины, как вы для себя залишаете? Вы знаете, в этом отношении я, наверное, так, не такой, как все. Я вот увидел ребят, вот Судаков, например, Саша. Так, когда вышел его второй уже альбом, я увидел, что у него абсолютно все. Когда многих работ нет, они реализованы. То, то, то ли превратно частная собственность, то ли купленные, то ли у музея. У них все есть. Названия, каталожные данные, размеры, там, на какой, какой материал все остальное. А я... я у меня ничего не осталось. Даровал, продавал и ничего Просто, не Просто, ну, я, может, не так много продавал, но я работал много в издательстве и иллюстрировал и для Киева, и для Москвы, и для Красноярска, Новосибирска, там и прочее, прочее, прочее. У меня был заработок такой, знаете, как художника, очень приличный. Я даже могу показать. Мы вам верим, мы вам верим. Вот, не в этом дело. Где-то средний заработок, ну, в общем, приличный. До тысячи, за тысячу, и все это. Так что мне особой нужды продавать то, что было в мастерской, не было. Последнее время, правда, я когда ушел уже на пенсию, когда получилось вот этот у нас в стране такая ситуация, стали покупать у меня. Я стал продавать. Но дело в том, что только последнее время, после выставки, когда мне было 80 лет,

Они издают альбомы у них остаются следы так есть. И я собираюсь сдать альбом, конечно найду тебе. Вот вот думаю вот это например ся... вот это вот стоят контрольные снимки вот это там их где-то больше трехсот. Степан Иванович, я думаю, что вот э, дякуючи сегодняшней нашей передаче, э, все харьковяне, у кого есть ваши работы, они отгукнутся и обязательно сделают вам электронный вариант для того, чтобы вы могли выдать их в своем альбоме. Ну, хотя бы, хотя бы, знаете, вот я собираюсь сделать выставку, когда 90 лет не будет. так? Я думаю, что они принесут. Я думаю, что принесут. Но <говорит> до этого мы соберем электронный вариант. Э, э, много я... работ, я... простите, я перебил вас. Много работ находится в музее в Харьковском вот прислала моя малая родина, вот он, Кировоградская область, это кипичный такой там, угу. музей. Они начитали с газеток по телевизору и прислали, оказывается, я, значит, оттуда, музей. И они очень-очень, вот сейчас собираюсь подар подарить работу 30, там, 50, там, 40, выбрать отсюда и подарить. Просто мне будет интересно вот это сделать. В Харькове много в Чугуевском, в Запорожье. Вообще... В 26 музеях і галеріях Советського Союзу Бувший, є моя. Степан Варич, одиться. Ми не будемо зараз говорити за графіку. Графіка це зрозуміло. Але коли ви стали займатися зараз вже темперою, маслом, скажіть, це ж вже було в солідному віці? Ну, в дорослому віці, в дорослому По стелі я почав займатися, взагалі, паралельно я працював ще, ну як, в дорослому? Я дорослым стал, когда меня в 1958 году приняли в Члены Союза Художников. Буквально я в 1955 закончил институт, и через три года я уже стал членом Союза. Сам Сергей Герасимов подписывал мне этот членский билет. И с того времени я уже, как вы говорите, стал взрослым. Материал мне подвластен... Любовь був. со особенно... я, я хочу. Знаєте, що я хочу запитати? Я знаю, що ви дуже різносторонні художники, тому я якраз хотіла. От є така теорія, що навіть е, за е, любимими кольорами, за тим, який людина для себе робить найчастіше, купляє квіти якого кольору, або як посуд купляє якого кольору, можна навіть прочитати людський характер. Так от який для вас такий найтепліший, найприємніший кольор, яким ви користуєтесь, коли пишете масло? Вы знаете, это такой провокационный вопрос. Я даже не задумывался. Я всегда останавливался там, что меня остановило. Вот я вот там на даче или куда-то поехал, творил свою командировку или все остальное. От меня остановило. Я сел і починаю роботи. Я розумію. Але ж ви не переносите, ви ж не фотограф, ви не чітко переносите оцю цю А я зразу віжу. Я чувствую, який матеріал от сюди якраз Я розумію, материал... Але ж ви якісь свої підбираєте відтінки. Які для вас знаете, такі Знаєте, найм... я раб натури. Ага, раб натури. Тоді зрозуміло. Це... Я раб натури. Я не можу дозволити собі. Я потім в мастерській, я можу, так говориться. То а все, так, щит, дієте по натуре. Отже, все-таки свои побажания телеглядачам. Любите прекрасные, дорогие друзья. Жизнь прекрасна во всех отношениях, во всех проявлениях. И верьте художникам, только истинным произведением, ходите на выставки. Я приглашаю вас на выставку юбилейную, которая состоится, я думаю, когда мне будет 90 лет. Вы не пожалеете. Дуже вам вдячна. Вот же, шановні телеглядачі, на 90-річчя від дня народження. Художника, ми вже отримали запрошення. Ми будемо чекати з нетерпінням. Вам, Степана Єлероничу, я від імені всіх телеглядачів бажаю такого ж гарного настрою, такого ж бадьорого, щоб у вас було гарне здоров'я. А вам, шановні телеглядачі, прощаючись з вами, хочу побажати те, щоб ви жили довго-довго і уміли сприймати цей світ, нашу чудову природу так, як її сприймає наш. Юний молодий душею, молодий невгамовний Степан Іларіонович письменний. На все Спасибо. добре, до побачення. Спасіба.